Вже зовсім скоро, а саме 3 червня, розпочне свою роботу Севастопольський фестиваль Війна і мир напередодні відкриття було проведено прес-конференцію з подробицями. Наш кореспондент урочисте відкриття художнього фестивалю відбудеться у п'ятницю на Михайлівському равеліні, де глядачів зустрічатимуть молоді оперні зірки з України, Росії та Вірменії у супроводі Севастопольського симфонічного оркестру. Це не актовий зал, це плац. Михайловской батареи. Когда я сюда прихожу, у меня вдохновение именно о, на какие-то приятные и содержательные истории. Вот такую историю, которую мы сочиняли год, мы готовы открыть, начать. И сейчас такое, вот я думаю, я пытался сформулировать, что-то мне это все напоминает. Это как в преддверии собрались хозяева и приедут гости вот все-таки мы все здесь хозяева, хозяева города. Мы в ожидании тех, кто к нам приедет. Это очень волнительное чувство. Я очень люблю показывать город. Я люблю, ну, когда люди приезжают, им нравится то же, что и мне. И по большому счету, когда мы делаем наш фестиваль, мы хотим влюбить тех, кто к нам приедет, в, наш, в наши родные стены. Рассчитываем, что и уверены, что получится Михайловская ассамблея этого года будет ярчайшая по количеству и профессиональному уровню выступающих здесь людей. Все эти фестивали, которые будут проходить, они, уверен, что пройдут на высоком уровне. Хотелось бы, чтобы был таким глобальным масштабным праздником, который останется в душе и в сердце каждого. То есть Симфония звука, акустика э, с погодой, опять же говорю, что договорились, э, будет такое ощущение вселенского праздника продовжиться фестиваль фотовиставками також севастопольці та гості міста смогут насолодитися польотами на повітряних кулях послухати виступи військових оркестрів України россии Білорусі, франции та алжиру знаете это так все просто говорится на самом деле этому всему предшествует колоссальная работа колоссальный объем ну, не все просто даже пригласить по суворовцам у нас очень сложно. Хотя суворовцы уже там с 46 -го года открывают э, все парады на Красной площади. Я считаю, что э, участие суворовцев здесь это будет тоже очень ярко. Приезд белорусов, то есть э, для того, чтобы решить приезд белорусов, рас, раскрою секреты, это надо было попросить министра обороны Украины, чтобы он попросил министра обороны Беларуси. То есть, э, то есть на самом деле вышли уже на такой международный уровень. То есть межправительственные то есть у нас там не совсем простые отношения, ну я имею в виду в, на политическом уровне с, с Белоруссией, но мы смогли внедриться и формат фестиваля, я уверен, что он э, сблизит и, и без того <laughs> братские народы, поэтому приезд пожарников, э, приезд Пожарник. пожарных, извините. <laughs> Приєдствоє на оркестра із Алжира на жаль, у більшості людей сьогодні головною цінністю є матеріальний бік життя. Однак, за словами одного зі спонсорів фестивалю, про інші цінності забувати не треба, бо саме з них складається будь-яка особистість. Ось вот проект проєкт, мені он він чи всіх показує, що є і цінності в житті Важніше гроші. Це цінності сімейне, це цінності взаємошення між людьми і. Мы с вами ⁇ это те люди, которые жили в прошлом веке, которые строили свою жизнь, жили в этом городе, любили, рожали детей. И благодаря этим людям вообще э, наш город известен. Э, причем известен и во Франции мы все знаем, что есть французский Севастополь париже есть Севастопольский бульвар, да? В Америке есть город Севастополь. Весь мир знает о Севастополе, а эту славу, в общем-то, создали люди, которые так же, как мы сейчас живем с вами, но они жили когда-то в позже, в прошлом. И когда мы видим эти глаза, мы видим этих людей, мы понимаем, что они такие же, как и мы. Но они создавали историю города. Новинкою цьогорічного фестивалю стане міжнародний пленер художників України і Росії, які зберуться у Севастополі, щоб відобразити на полотнах унікальні образи неприступних бастіонів міста. Результатом заходу стане паромна виставка. Ми зібрали друзів художників прежде всего, які знають Севастополь, которые їм очень дорожать і которым є що сказати, тому що. В общем-то, этот город строился как крепость, и он настолько пронизан историей. Каждый камень, вот мы сегодня здесь ходили по Михайловской батарее и восторгались. Поэтому мы будем работать все дни фестиваля, и заключительный аккорд, это будет паромная выставка, где мы представим все, что мы наработаем художники все разные ведь кто-то может показать эту историю через портрет кто-то через героику кто-то через романтику через натюрмор даже как угодно художники специально набирались разные вот. поэтому я буду я думаю что это будет очень интересно и зрелищно То по переду у севастопольцев тогогостеймиста целых два тижні цікавих та чудовых розвах насолоджуйтесь